Добро пожаловать в царство сна, мир волшебства и народной мудрости, где старинные истории оживают из глубины веков, становясь мостиком между днем и ночью, между суетой и покоем. Закрывайте глаза, отпускайте день, и пусть эта сказка унесет вас в мир сладких грез. Моя авторская версия арабской народной сказки «Остроумный вор». Давным-давно жил в одном восточном городе человек, чье ремесло было связано с ночной тишиной и чужими замками. Вор, наделенный необычайно острым умом. Но не богатства были его истинной страстью, а человеческое общение и верная дружба. Было у него 3 близких товарища, и все 4 оставались холостяками, деля между собой радости и печали одинокой, но свободной жизни. Первый из них был плотником, чьи руки пахли свежей стружкой и кедровой смолой. Он умел договориться с любым куском дерева, превращая его в изящную мебель или крепкие двери. Второй был охотником, чьи глаза видели в густых сумерках так же ясно, как в полдень. А слух мог уловить падение сухого листа на другом конце рощи. Третий же был звездочетом, человеком, чьи мысли всегда витали среди созвездий, а пальцы были вечно испачканы чернилами, которыми он записывал движения небесных светил и тайные знаки судьбы. Они часто собирались вместе, находя в этих встречах истинное вдохновение. Сами разводили огонь, готовили нехитрую, но ароматную пищу и вели беседы, которые затягивались до тех пор, пока угли в очаге не превращались в седой пепел. Однажды, когда осень начала раскрашивать сады в золотистые тона, плотник пригласил друзей к себе на ужин. Жил он в небольшом уютном домике, стоявшем поодаль от городской суеты, там, где начинались луга, и воздух был пропитан ароматом полевых трав. Друзья, зная о скромном достатке мастера, вложили по нескольку монет, чтобы стол в этот вечер был щедрым. Плотник купил самого лучшего чая, чьи высушенные листья пахли далекими горами, сладостей, тающих во рту, и спелых плодов. Когда сумерки окутали дом прохладным синим плащом, друзья собрались в комнате. Тепло от печи мягко обнимало их, и в воздухе витал пар от чашек, а беседа текла неспешно, как равнинная река. Но внезапно уютную тишину разорвал резкий пронзительный вой. Он не был похож на голос зверя. Это было нечто среднее между стоном рассерженного ветра и треском раскалывающегося льда. Земля под ногами дрогнула, и послышался глухой гул, словно где-то в вышине столкнулись тяжелые грозовые тучи. В тот же миг лампа, стоявшая на столе, мигнула и погасла. Комната погрузилась в такую густую осязаемую темноту, что, казалось, само пространство вокруг них превратилось в черный бархат. Друзей сковал холодный липкий страх, от которого перехватывает дыхание, и сердце начинает колотиться. Первым в силу своей привычки действовать в ночи опомнился вор. Его руки, привыкшие к темноте, уверенно нашли огниво.
Раздался сухой щелчок, вспыхнула искра, и фитиль лампы снова ожил, разогнав мрак. То, что увидели друзья, заставило их замереть на месте. Посреди комнаты на простом ковре плотника стояла девушка. Она была такой неземной красоты, которая заставляет забыть обо всем на свете. Ее свадебное убранство, тяжелый шелк, расшитый жемчугом, и тончайшая вуаль сверкала в темноте лампы, словно соткана было из лунного света. Она стояла неподвижно, лишь ее глаза, полные неразличимой печали, испуганно озирались по сторонам. По ее бледным щекам катились крупные, как капли росы, слезы, и в каждой из них отражался свет огня, делая ее облик еще более возвышенным и хрупким. Мужчины смотрели на нее, боясь пошевелиться. В голове каждого был один и тот же вопрос: как она могла оказаться здесь? Дверь была заперта на тяжелый засов, окна закрыты. Казалось, сама ткань реальности истончилась, чтобы пропустить эту гостью. «Кто ты? Неужели ты дочь великого царя?» Едва слышно прошептал охотник, чьи руки привыкли к луку, но сейчас бессильно опустились. Плотник, чей дом внезапно стал ареной для чудес, задрожал всем телом, пятясь к стене. А звездочет, чье лицо побелело, как мел, вскрикнул, едва сдерживая дрожь в голосе: «Это не человек, это Айша Кандиша! Остерегайтесь ее чар, ибо она приходит из мира духов». Упоминание этого имени, овеянного древними легендами и леденящими кровь историями, подействовало на друзей как удар. Плотник, не помня себя от ужаса, бросился к выходу. За ним, спотыкаясь, выскочили звездочет и охотник. Вор помедлил лишь мгновение. Он посмотрел в глаза девушки и не увидел в них зла, только бездонное отчаяние. Но стадный инстинкт и крики товарищей заставили и его покинуть дом. Однако даже в смятении он не утратил ясности ума и плотно закрыл за собой дверь. Отбежав на безопасное расстояние, туда, где лунный свет заливает дорогу серебром, вор остановил запыхавшихся друзей. «Постойте!» — воскликнул он, переводя дух. «Мы ведем себя, как напуганные дети. Разве она причинила нам вред? Она плакала. Давайте вернемся и хотя бы попробуем узнать, какая беда привела ее в это место». Но страх пустил слишком глубокие корни в душах плотника, охотника и звездочета. Ночной холод пробирал их до костей, а воображение рисовало страшные картины. Никто не решился войти обратно. В ту ночь они договорились встретиться на рассвете, когда солнце прогонит ночные тени, и разошлись. Только плотник, боясь возвращаться в свой дом один, попросился на ночлег к вору. Утро выдалось ясным и тихим. Когда первые золотистые лучи коснулись крыш, друзья снова собрались у дома плотника. Ночной ужас казался теперь лишь дурным сном. Они осторожно толкнули дверь, и та со скрипом отворилась. Комната была пуста. Лишь на столе стояли остывшие чашки, да на ковре виднелось небольшое влажное пятно, след от вчерашних слез. «Видите?» — воскликнул звездочет, вскинув руки. «Она исчезла так же внезапно, как и появилась. Только духи способны на такое». «Твоя правда», — понуро согласился плотник, ощупывая засов, который остался нетронутым. «Ни один смертный не вошел бы и не вышел бы отсюда без ключа».
Вор, задумчиво разглядывая пустую комнату, обратился к самому мудрому из них. «Звездочет, ты читаешь по небу и земле. Твоя наука глубже наших ремесел. Разгадай же нам тайну этой красавицы. Где она? Что с ней стало?» Звездочет глубоко вздохнул, достал из мешочка горсть освещенного песка и ровным слоем рассыпал его по полу. Он начал бросать мелкие цветные камешки, следя за тем, как они ложатся, и чертить на песке замысловатые фигуры, напоминающие созвездия. Его губы беззвучно шевелились, произнося древние формулы. Наконец он поднял голову, и взгляд его был полон серьезности. «Та девушка, что была здесь, не волшебница», — начал он, и голос звучал его размеренно и глубоко. «Она невеста из далекого края, наделенная редкостной красотой. Злой дух, обитающий в недоступных пределах, влюбился в нее и похитил прямо со свадебного пира. Он нес ее по воздуху, когда его окликнул другой дух, его приятель. Не желая бросать добычу, но торопясь на зов, он увидел твой дом, плотник, и решил, что это самое надежное место, чтобы спрятать ее на время. Он вел ее сквозь стены, пока мы пили чай. А когда мы в ужасе бежали, он вернулся, подхватил свою пленницу и унес в свои черные владения. «Но где же она теперь?» — в один голос спросили друзья, чьи сердца наполнились сочувствием к невинной жертве. Звездочет снова обратился к своим символам на песке. Он долго изучал их, хмурясь и шепча. «Она далеко, за пределами земель, где ступает нога обычного человека. Посреди безбрежного моря есть остров, скрытый вечными туманами. Там стоит дворец из черного камня, и в самой высокой башне злой дух держит ее под охраной своих чар». Услышав это, друзья почувствовали, как в них просыпается решимость. Страх отступил, сменившись праведным гневом и желанием помочь. «Плотник», — сказал вор, и в его глазах блеснул огонек задора. «Ты мастер своего дела. Твои руки могут создать то, что удержит нас на плаву. Построй лодку крепкую и быструю, чтобы мы могли пересечь море и найти тот остров». Плотник кивнул, его лицо просветлело от мысли о деле. Он принялся за работу с таким рвением, какого не знал прежде. 7 дней и ночей в его мастерской не затихал стук молотка и визг пилы. Воздух был наполнен запахом свежей древесины и горячего вара. Он соорудил судно с 4 мощными веслами, легкое на волне и надежное в бурю. И вот они отчалили. 7 дней лодка скользила по бирюзовой глади моря. Днем их палило солнце, и соленые брызги высыхали на коже белой коркой. Ночью же звездочет стоял на корме, вглядываясь в небесный чертеж и указывая путь. На 8-е утро, когда туман начал рассеиваться под первыми лучами зари, впереди показались скалистые берега острова. «Теперь мой черед», — произнес вор, поправляя свой темный пояс. «Мое ремесло — входить туда, где меня не ждут. Ждите здесь и не поднимайте шума. Я выкраду ее, даже если дух спрятал ее в самом потаенном месте». Он сошел на берег, ступая бесшумно, как тень. Остров был странным. Птицы здесь не пели, а камни казались теплыми на ощупь. Вор добрался до дворца, стены которого были скользкими и холодными. С ловкостью кошки
он забрался на неприступную стену и проник во внутренние покои. В глубине огромного зала, уставленного сундуками с призрачным золотом, он увидел духа. Тот спал, и его дыхание было подобно рокоту прибоя в пещере. Голова духа покоилась на коленях у бледной девушки, а прядь ее длинных, темных, как южная ночь, волос была крепко обмотана вокруг его когтистого пальца. Так он страховал себя от ее побега даже во сне. Девушка вздрогнула, увидев перед собой человека. «Кто ты, о смелый безумец?» – прошептала она, и в ее глазах вспыхнула искра надежды. «Я один из тех 4, кто видел твои слезы в доме плотника», — ответил вор едва слышным шепотом. «Мы пришли, чтобы вернуть тебя в мир живых». Он поведал ей о строительстве лодки и долгом пути по звездам. «Сам Творец направил ваши стопы, но как мне освободиться? Если я шевельнусь, он проснется, и гнев его будет страшен». Вор окинул взглядом спящее чудовище. «У меня есть острый нож. Я отрежу твои волосы, а под голову этого создания положу тяжелый камень», — предложил он. Но девушка печально покачала головой. «Мои волосы — это моя гордость и память о доме. Неужели нет другого пути?» Тогда вор, проявив чудеса терпения, начал медленно по одному волоску распутывать ее прядь из пальцев духа. Это была работа, требовавшая стальных нервов. Одно лишнее движение, и все было бы кончено. Когда последний волосок был освобожден, он осторожно приподнял голову духа и подложил под нее холодный гранитный валун. Взяв девушку за руку, он вывел ее из дворца. Когда они подошли к берегу, друзья встретили их радостными возгласами, которые они тут же приглушили. Но не успели они коснуться весел, как остров содрогнулся. Раздался рев, от которого заложило уши. Дух проснулся, обнаружил обман и почуял запах смертных. Он выскочил на берег, и его огромная тень накрыла лодку. «Стреляй!» — закричали друзья охотнику. «Только ты можешь остановить его!» Охотник схватил стрелу, его сердце билось ровно, рука была тверда. Он прицелился в самую грудь чудовища и спустил тетиву. Стрела со свистом рассекла воздух, но дух лишь качнулся, и снаряд пролетел мимо, вонзившись в прибрежный песок. «У меня осталось всего 2 стрелы!» — крикнул охотник, и капля пота скатилась по его лбу. Вторая стрела также ушла в пустоту, словно само пространство вокруг духа искажалось. Чудовище было уже совсем близко. От его дыхания по воде расходились круги. «Взывайте к небу, да поможет нам Всевышний!» — воскликнул охотник, накладывая последнюю стрелу. Он закрыл глаза на мгновение, поймал ритм биения сердца врага и выстрелил. Стрела, сверкнув на солнце, попала точно в цель. Дух начал медленно таять, превращаясь в густой серый туман, который вскоре развеялся морским бризом, не оставив после себя даже следа. Наступила тишина, прерываемая лишь плеском волн на борт. Друзья ликовали. Девушка, чье лицо наконец озарилось улыбкой, горячо поблагодарила охотника за его меткость, спасшую им жизнь. Они сели в лодку и начали грести прочь от этого проклятого места. Однако, когда берег острова скрылся за горизонтом, а напряжение спало, между друзьями вспыхнул спор.
Красота спасенной девушки ослепила их, и каждый захотел, чтобы она стала его женой. «По праву она принадлежит мне», — горячился охотник. «Если бы не моя последняя стрела, мы бы все сейчас покоились на дне моря. Но без моей хитрости вы бы даже не вывели ее из замка», — возразил вор. «Я рисковал жизнью в логове врага, пока вы ждали на берегу». «А как бы вы добрались до этого логова, если бы не мои руки?» — возмутился плотник. «Эта лодка — лучшее мое творение, и она принесла нас сюда». «Вы все забываете самое главное», — холодно заметил звездочет. «Если бы я не прочитал знаки на песке, вы бы до конца дней своих думали, что это была за Айша Кандиша, и никогда бы не узнали, где искать пленницу. На ней женюсь я». Спор разгорался все сильнее, голоса становились громче, а весла брошены. Девушка, глядя на их распрю, подняла руку, призывая к тишине. «Друзья мои», — сказала она мягко, но уверенно, — «ваша доблесть велика, но негоже решать судьбу человека в открытом море. Наберитесь терпения. Когда мы ступим на твердую землю, вы найдете достойный способ рассудить ваш спор». Они прислушались к ее словам. Когда лодка наконец коснулась родного берега, плотник предложил пойти к Каде, городскому судье. Но вор, знавший нравы чиновников, покачал головой. Кади увидит ее красоту и решит, что она слишком хороша для простых людей. Он заберет ее себе под каким-нибудь предлогом, а нас выставит вон. «Тогда пойдем к султану», — предложил звездочет. «Он правитель, он должен быть справедлив». «Султан такой же человек», — горько усмехнулся вор. «Увидев ее, он забудет о законе, оставит девушку в своем гареме, а нам, чтобы мы не болтали лишнего, прикажет отрубить головы». Охотник, привыкший решать вопросы силой, предложил: «Раз так, давайте сразимся на мечах. Кто останется в живых, тот и достоин». Это предложение привело всех в уныние. Никто не хотел проливать кровь друзей. В конце концов, осознав тупик, они согласились на предложение вора пойти к султану, надеясь на чудо и на острый ум своего товарища. Был поздний час. Город спал под покровом звездной ночи. Они подошли к дворцу, стены которого были облицованы гладким мрамором, отражавшим лунный свет. Вор остановил спутников. «Ждите здесь, в тени кипарисов. Я пойду первым. Когда настанет время, я позову вас». Он проскользнул мимо стражи, словно ночной ветерок. Проникнув в личный покой султана, вор увидел правителя, который отдыхал на атласных подушках. Рядом с ним сидел великий вазир, и они вполголоса обсуждали государственные дела. В воздухе стоял аромат жасмина и дорогого табака. Вор, незаметно достав из складок одежды особый сонный порошок дурман, который он всегда носил с собой для крайних случаев, бросил его в сторону курильницы с благовониями. Через минуту и султан, и вазир погрузились в глубокий сон. Вор действовал стремительно. Он снял с вешалки шутовской колпак с рогами, оставшийся там после вечерних развлечений, и надел его на голову вазира. Затем он подхватил спящего министра, вынес его в сад и с помощью веревок крепко привязал к самой верхушке высокого дерева. Вернувшись в опочивальню, вор обмахнул лицо султана свежим веером, чтобы тот пришел в себя.
но оставался в полусонном, податливом состоянии. Султан открыл глаза и, не заметив подмены в полумраке, спросил, обращаясь к тени: «Ты здесь, вазир? Я, кажется, вздремнул». «Я не смыкал глаз, о повелитель, охраняя твой покой», — ответил вор, искусно подражая голосу министра. Султан зевнул, потирая виски. «Ночь такая длинная. Расскажи мне какую-нибудь историю, чтобы прогнать остатки сна». «Я расскажу тебе правдивую историю, о великий султан. Случилось так, что в одном городе жили 4 друзей: вор, плотник, охотник и звездочет. И вор начал свое повествование. Он описывал все так ярко, что султан видел перед собой и плачущую красавицу, и бушующее море, и грозного духа. Он рассказал о споре друзей и об их страхе перед несправедливостью правителей. Закончил он так: «И вот, о повелитель, они стоят сейчас у твоих врат, не зная, как быть». Вор первым вошел во дворец, усыпил султана и его вазира, привязал последнего к дереву в шутовском колпаке, а теперь спрашивает твоего совета, что бы сделал истинно мудрый правитель в такой ситуации. Султан, увлеченный рассказом и еще не до конца осознавший, что история происходит прямо сейчас, рассмеялся. «Какая забавная выдумка! Будь я на месте того повелителя, я бы сказал, что девушка должна достаться звездочету, ведь без его знаний не было бы самого пути». «Нет, повелитель, ты ошибаешься», — мягко возразил вор, меняя голос на свой собственный. «Подумай еще раз. Звездочет лишь указал путь, плотник дал средства, охотник защитил. Но кто решился войти в логово зверя? Кто проявил наибольшее хладнокровие и находчивость, чтобы все это имело смысл?» Султан присмотрелся к собеседнику. Его глаза округлились, когда он начал понимать реальность происходящего. «Ты прав», — прошептал он, — «вор. Только вор, обладающий таким умом и смелостью, чтобы пробраться даже в мою спальню и устроить подобную каверзу, достоин такой женщины. Его находчивость выше всех других талантов». «Твое слово — закон, о повелитель!» — воскликнул вор и мгновенно исчез в окне. Через несколько минут он вернулся через парадный вход, ведя за собой 3 друзей и прекрасную девушку. Султан к тому времени уже окончательно проснулся и пребывал в крайнем изумлении. «Повтори же свой приговор перед всеми», — попросил вор, склоняясь в почтительном поклоне. Султан, будучи человеком, умеющим ценить истинное остроумие, величественно произнес: «Я объявляю перед лицом неба, девушка достанется вору, ибо он единственный, кто не только спас ее тело, но и сумел завоевать право на нее, не пролив ни капли крови своих друзей и убедив самого султана в своей правоте». Друзья, хоть и были огорчены, не могли не признать мудрости этого решения. Они обнялись, прощая друг другу минутную слабость и жадность. Спустя час стража султана, совершая обход сада, обнаружила на вершине дерева странное существо в рогатом колпаке, которое жалобно просило о помощи. Когда вазира сняли и привели к султану, то он долго не мог перестать смеяться. «Ты рассказал мне чудную историю о воре и духе, вазир», — поддразнивал он министра. «Но я не рассказывал ничего, о мой господин. Я только помню аромат цветов, а потом, как меня качал ветер на ветке дерева», — возмущался вазир.
Султан понял, что вор не просто остроумен, но и обладает невероятной дерзостью, которая при ином обороте дел могла бы стать опасной. Этот человек мог украсть мою корону или мою жизнь, пока я спал, серьезно сказал султан вазиру. Но он использовал свой дар лишь для того, чтобы восстановить справедливость и защитить своих друзей. Такой талант не должен пропадать в подворотнях. Он велел глашатаям объявить по всему городу: пусть явится во дворец тот, кто сегодня ночью беседовал с султаном. Ему обещана полная безопасность и великая милость. Когда вор предстал перед троном, он покаялся во всех своих прошлых прегрешениях. Султан, видя его честность и ясный взгляд, назначил его начальником стражи своей казны. Кто лучше вора знает, как уберечь золото от других воров? Улыбнулся правитель. С тех пор в казне султана всегда был порядок, а в городе покой. Вор зажил счастливо со своей прекрасной женой, но никогда не забывал своих друзей. Они часто собирались в том самом доме плотника, пили ароматный чай и вспоминали свое великое приключение, радуясь тому, что дружба оказалась крепче любых чар и золотых искушений. И каждый раз, когда ночной ветер подвывал в дымоходе, они лишь плотнее прикрывали двери, зная, что в этом мире дружба и доброта всегда найдут путь к свету. Тут и сказки конец. Для вас звучала моя авторская версия народной сказки, которую я переписала специально, чтобы сделать ее более убаюкивающей, умиротворяющей, успокаивающей ваши мысли перед сном, чтобы вы могли легко погрузиться в царство сна. И пусть вам приснится что-то волшебное, сладких снов.